Ну вот действительно осень вступает в свои права полноправные, и это такой достаточно опасный период, потому что РВИ, я не знаю, чихание постоянное, небольшое повышение температуры, и все это разом как-то на тебя настигает, и приходится постоянно пользоваться каплями для носа, чтобы, в общем-то, каким-то образом продышаться хотя бы. Но я активно именно в этот период закупаюсь. Я тебе так скажу, что, во-первых, для того, чтобы правильно дышать, нужно вдыхать определенные ароматы для того, чтобы прочищать там, носовые пазухи и прочие такие штуки. У нас по этому поводу, кстати, гость появился, который расскажет нам, что нужно правильно вдыхать, чтобы дышать полной грудью. Да, и какие ароматы действительно сейчас будут уместны и важны. Ароматерапевт Анастасия Круглова. Доброе вам утро. Доброе утро. Доброе утро. Не далее, чем пару месяцев назад мы рассуждали с вами по поводу аллергии на различного рода запахи. А вот сегодня как раз поговорим о том, что нужно человеку вдохнуть для того, чтобы в сезон простуд уже непосредственно нормально дышать и не гнусавить, что называется. Нам, как ведущим, это вообще очень важно. Да, обязательно нужно знать. В сезон простуд у нас есть так называемые горячие масла, которые помогут согреваться, если холодно. Если я сейчас говорю о маслах, которые имеют сертификаты пищевого качества, не аптечные, которые нельзя внутрь принимать. И, например, вы можете ставить дома для профилактики, и в том числе для своего хорошего настроения, аромат корицы. Он достаточно приятный, но относится к горячим запахам, и поэтому их нельзя на кожно использовать, например, без разведения. То есть может жжение возникнуть, может если на коже? возникнуть жжение, да, на коже. А в кофе можно добавлять такое масло? Вот если масло имеет пищевой сертификат и терапевтического класса, то его можно добавлять в кофе. Отлично у нас утром сочетается кофе с корицей и апельсином, например. Это очень То есть в целом можно, в принципе, еще и сэкономить. Вот сколько примерно такой пузырек масла стоит? Здесь у них стоимость вообще очень сильно варьируется. Цитрусовые значительно доступнее. Если это брать масла специи, там идет большой расход сырья, они, соответственно, дороже. Здесь ну вот апельсиновое, допустим, масло в сколько? среднем около 1000 рублей. Ну вот, понимаешь, ты можешь купить маленький флакончик масла, не покупать корицу, не покупать апельсины, да, ничего. кстати, Просто капнул себе в кофеек, и все. И тебе и все питательные вещества, и запахи, и профилактика ОРВИ. Вот вы, как ароматерапевт, вот вообще часто болеете? Так, по-честному. Помогает вся эта история? По-честному, эта история помогает. Если вдруг что-то прилетело, то за 1,5-2 дня реально себя поставить на ноги. Да? Да, то есть это не 2 недели. Мне кажется, сейчас все фармацевты и врачи всплакнули просто в платочек. Мы останемся без работы. Ну нет, на самом деле, вот это в начале какого-то там каких-то симптомов эта вся история. Ароматерапия, она выступает в роли профилактики и не заменяет основное лечение, если это, как говорить, о каких-то серьезных заболеваниях, конечно. Лучше предупредить, чем заболевать. Для предупреждения как раз вот ароматерапия выполняет свою роль на ура. А получается, например, по дому это нужно какой-то один запах везде расставить, или их можно каким-то образом смешать? Там, я не знаю, в спальне одним запахом пахнет, на кухне другим. Можно смешивать, можно варьировать. На кухне, например, очень хорошо будут идти запахи специй, например, кардамон. Кофе с кардамоном у нас тоже прекрасно сочетается. Или, например, травяные запахи, такие как розмарин. Боже, как вкусно. Розмарин тоже отвечает у нас за дыхательную систему. А розмарин, он тоже пищевой сертификат Да, это имеет? пищевой сертификат. То есть в целом специя. его можно, когда жаришь стейк на кухне, можно капнуть маслица чуть-чуть, чтобы не покупать дорогущий розмарин. Он стоит недешево. Это, знаешь, в Сочи он на каждом углу просто так вот кусты растут, и ты себе нарвал, пошел, просто нарвал и бросил в мясо. А у нас в Сибири такая штука, вот видишь, опять же, экономичненько будет. И, во-первых, профилактика сразу всех этих вещей дыхательных. А скажите, а вот они должны приобретаться в каких-то медицинских учреждениях или, учитывая, что они с пищевыми возможностями, или это в каких-то магазинах продуктовых можно купить? Нет, в продуктовых магазинах вы их не купите. Это интернет-магазин от дилера. Либо есть специалисты, кто работают с ними в профессиональной сфере, как косметологи, массажисты. То есть пищевое масло, которое сертификат имеет, просто так еще и не добудешь? Нет, в розничных сетях не добудете.
Вот, сразу же появилась крамольная мысль, а стоит ли овчинка выделки? Ну вот, если говорить о дозировках, вот, допустим, много там можно себе наделать конечно, за арома масел, ты сказала, а в кухне одно, там в спальне другое, так далее, в прихожей еще. Вот передозировка возможна с этими запахами, и что влечет она за собой, если вдруг такое есть? Нужно обязательно учитывать дозировочки, особенно если у вас дома дети. Ребятишкам в комнатах мы ставим диффузор или аромалампу с расчета 1 капелька на 10 метров квадратных площади, потому что у них чувствительное обоняние более острое, чем у взрослых. И если вы, допустим, переборщите с эфирными маслами, вы можете, например, если у вас будет возникать головная боль, то тогда просто нужно пить больше воды для того, чтобы молекулы эфирных масел просто быстрее разносились по вашему организму. Но в целом рекомендуется, конечно, соблюдать дозировочки в зависимости и по возрастам. И если горячее масло, мы его капаем совсем немножко. Если цитрусовый, можно позволить себе побольше. В меру, господа. Самое главное делать это в меру. Ну вот с этим тоже разобрались вопросом. Теперь точно будем знать, какие маслица добавлять себе, чтобы дышать свободнее и при этом соблюдая дозировку. Представь, пожалуйста, еще раз нашу гостью. Анастасия Круглова, ароматерапевт. Спасибо вам большое. Мы продолжаем движение дальше. У нас наполнилась студия просто божественным каким-то запахом, смешанным из всего буквально подряд. Я надеюсь, этот запах продержится до конца нашего эфира как минимум.